Первая станция по приему данных с метеорологических спутников была установлена в Якутии еще в конце 90-х годов и стала одной из первых в России. Уже тогда Якутский институт космофизики передавал авиалесоохране космоснимки с обнаруженными очагами пожаров. С тех пор технологии шагнули далеко вперед, и сегодня ученые могут получать снимки с космоса очень высокого разрешения. Мы используем данные дистанционного зондирования, это спутниковые данные. В настоящее время на околоземной орбите находится большое количество спутников, которые обеспечивают лесопожарный мониторинг. Несмотря на то, что спутники эти не только российские, но и других зарубежных стран, данные находятся в свободном доступе. Их используют ученые Института космофизики. При этом новая программа, которую они сейчас разрабатывают, показывает не только текущие данные о пожарах, но и другую, не менее важную информацию. У нас есть информация, например, о текущей пожароопасности и прогнозных значениях на неделю. Да? То есть можно посмотреть, какие территории, например, в течение недели будут относиться к территориям с повышенной пожароопасностью. Помимо этого у нас есть метеорологические параметры, которые имеют важное значение при борьбе, например, с пожарами. Да? Это прежде всего, например, скорость и направление ветра, вообще общая температура, осадки, влажность воздуха, то есть всю эту информацию можно визуализировать. Параллельно ученые изучают изменения растительного покрова в местах пожаров, а используя личную базу данных многолетнего изучения различных местностей, вывели картину лесных пожаров в Сибири в условиях глобального потепления. Мы увидели, что в целом общая пожароопасность повышается. Более того, наметились тенденции, что более раннего начала, поскольку в некоторые регионы Якутии, например, весна стала приходить раньше, причем заметно раньше. Данные со спутника помогают изучать экологию на месте природных пожаров. К примеру, выделение метана, который еще больше нагревает атмосферу. У нас после пожаров остаются гари, которые начинают продуцировать метан. Получается, что у нас после пожаров идет оттаивание вечной мерзлоты, а в вечной мерзлоте у нас хранится очень много углерода, который начинает превращаться в углекислый газ и в метан. Все эти данные ученые изучают по спутниковым снимкам. Кстати, информация о пожарах, которые постоянно обновляются, находится в абсолютно свободном доступе на сайте института. Воспользоваться ими могут не только профильные организации, но и физические лица. Ульяна Шагина, Семен Семенов, Якутск.